Значит, для песочного теста нам необходим маргарин или растительное масло, яйца и сахар. Значит, для того, чтобы сахар не оставлял вот эти такие крупиночки, которые всегда мешают в песочном тесте, маргарин желательно немножечко растопить. То есть не дать ему закипеть, но чтобы он был жидкий. Потом мы добавляем туда сахар. Значит, обычно на 200 граммов маргарина у нас идет 350 грамм сахара, 2 яйца и 450 грамм муки. Если вы делаете пряники со специями, значит все специи, которые входят, идут из расчета 1 грамм на вот эту пропорцию, которую я вам сказала. Значит, каждая специя, каждая специя. Значит есть специя универсальная, которую можно положить в любое тесто. Есть специя, с которой надо работать очень аккуратно. К ней относится корица и мускатный орех. Если вы дадите много корицы, у вас тесто будет горьким, и цвет у него будет не очень красивый. Если вы дадите много мускатного ореха, у вас будет не очень вкусно послевкусие, когда вы спечете печенье. Значит, имбирь. Лучше брать порошок, сами вы не сделаете порошкообразный. Значит, 1 грамм имбиря, что есть такой шоколад горячий с перцем чили. Это очень вкусно, как бы обжигающее свойство перца. Готовят наши вкусовые рецепторы к тому, что мы будем пить горячий и сладкий шоколад. И на этом фоне у вас получается очень гладкая сливочная текстура шоколада у вас во рту. Точно так же вы получаете результат, добавляя горький перец. Недаром он называется универсальной приправой. Значит, вот это тесто у нас без перца, вот это тесто у нас пикантное. Это взрослое, это детское тесто. Я предупредила, из взрослого теста глупости не лепим. Так, теперь, значит, мы с вами растопили маргарин, положили сахар, размешали хорошенько, добавляем туда яйца. Работаем либо венчиком, либо вилочкой, хорошенько вымешиваем, чувствуем текстуру. Затем соединяем просеянную муку мука сеется. На 450 грамм муки 10 граммов разрыхлителя, тот, который продается в магазине. С содой лучше не экспериментируйте, потому что вы ее не погасите уксусом, она у вас начнет гаситься при печении в духовке. Значит, насыпаем туда 10 граммов разрыхлителя, хорошенечко муку с разрыхлителем перемешали и смешиваем туда все наши специи, которые мы хотим видеть в нашем тесте. То, что у нас сыпучая получилось, добавляем частями в емкость, где у нас яйцо, масло и сахар. Сначала у вас получается хлопкообразная масса. Потому что, естественно, воды у нас там нету. Жир впитывает все и, и все получается, все адсорбирует в тесто. его, и оно получается. В тесто. Потом мы смешиваем всю сыпучку, и все это добавляем в тесто. То есть вы уже под руками сахарная пудра, которую вы просеиваете через мелкое оси, тогда бы там не было кусочков кусочек. сахара. Uh -huh. Вот здесь у нас уже просеяно 200 грамм uh -huh. сахарной пудры. Лен, сахарная пудра своя или именно магазинная? Не пара, обязательно что с Ну, я не знаю, ну, как, как с крахмалом здесь она, я не буду утверждать. Вообще в эту глазурь ложится крахмал. Uh -huh. Если вы делаете То есть можно свою, магазинную, скулью. да, можно, да. Значит, берем, отделяем один желток, вернее белок от желтка. Яйца должны быть охлажденные. То есть белок при взбивании, любой, для меренги, для безе, белок должен быть обязательно холодный. аккуратненько отделяем желточек. У нас остается... Мягкая, а ты попробовала на вкус? Попробовала. Очень вкусно. Немножко остренько. Что там остается? Это перец. Это перец? Это специально сделали такое два разных теста. Сладкое и с перцем. Но она тоже... Молодец. Смотрите, какой сапог. А, кому дать форму? Форму дать? Давай, сейчас Смотри. О, рука. А дырки нет. За что? За что будем вешать руку? Мы уже определились, где он сделает дырку, сейчас сделаем.

Ди, стой. Мама. Да, Соня, сейчас... Ух ты, рукавичка. Да, сейчас. Мне надо детской девочки. Я, я напишу Все Да. да. Ну, так, ну, давай не я помогу. Ну, давай я ну, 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 Ой, поману таке хорошее.

да. Вот. Его потом, когда разрисуешь, будет лучше. А вот. а его... а вот. его... Теперь мне нужна зубочистка, а сейчас я мы будем рисовать первый. А, да. Да. Пишу уже и, да. и... Да. почти. И Видите, у нас глазурь немножко подсохла. Вообще она тянуться, должна быть, да, она должна немножко тянуться. Так как мы ее сделали заранее, надо было ее все-таки разбавить немножко водичкой. Мама, можешь... Так сейчас, а ну, сейчас можно. А сейчас уже нельзя? Можно. Просто я уже сделала себе. Уже не то, что надо, понимаете? Хотелось как лучше, а вышло как всегда. Типа петельки. Ага, часть в одну сторону тянем, часть в другую. Да, мы делаем как бы петли, изнаночные лицевые. Если бы глазурь была немножко помягче, оно бы все вот так оно было, бы все вот, так за собой бы да, потянуло. потянуло. А. а так оно не потянулось, ну что-то получилось, получилось, типа, да. типа варежка. Лайчик глаз, глазированный, да, Лен? Да, да. Можем еще, пока у нас есть розовый аглазур, будем защряться, вот так. Давайте на сердечке что-нибудь нарисуем. Очень красиво. Чтобы она была пожиже. А мы можем выделить два пряника детям, пока не пьют чай. Конечно, Почему? нужно даже. Давайте так сделаем. Дедка, дай по прянику, чтобы съела. Обычно она загорит. Ее можно растительным маслом, да? Не будем, да? Если же там спрашивать Елену, она скажет так. Просто крахмал говорит да, и пудру да, не крахмала не Доза, чайную ложку. крахмала. То есть вот это все, что здесь мы просеяли, теперь чайную ложку крахмала, да? да. Сейчас, Сейчас вот так вот делаем. Не а ну сейчас видишь, он э, разрезают пока. Ну, не, не ложились, еще еще не... нет. Но ждем ваших указаний. Соня, а ну пойди возьми ножнички и открой зеленый крас... барвник. Софи. Ножницы. Ножницы. Да, есть. Там у них есть еще много ножниц. Вон возьми у Лены там на столе ножницы и аккуратно открой зеленый краситель. Что? А, да. а вот сейчас тут, видишь, делают а глазурь. А добавляем вот это вот у нас. Да. все. Так, да. Чтобы она легче наносилась. Да, уже можно Да, уже можно

что-то делал. А надо краску развести водой, чайной ложкой воды. Не надо? Там уже Нормально чище. Можно еще спрашивать. Потому что там маленькие. Соня, ты ходишь туда, до Лены, и заглазируй один пряник. Ну, вот, смотри, она глазирует пряник. Глазирует. И сразу появились синие пряники, розовые. Ой, смотри, видите, как делают? Посмотри, а сколько пряников даже сидел. Пока теплый, его надо брать и глазировать.